Здорово, мужики! Сегодня у нас плановая смазка вилки сцепления выжимной. Значит, так получается, что примерно раз в год я смазываю эту вилку, так как она на холодную еще ничего, когда двигатель нагревается, сцепление начинает подскрипывать, подтупливать, так сказать, то есть рывками выжимается немножко. В общем, смазка заканчивается в трущихся деталях, и сцепление начинает, так сказать, барахлить, тяжеловато немного выжимается, подскрипывает, и все, и все, и все, и все. В общем, вот такая вот фигня получается. А когда смазываешь, в общем, раз в год я смазываю, и очень мягко так все начинает работать. Ну, давайте посмотрим, что у нас там и как вообще происходит. Значит, мы сейчас смазываем вот в этом месте, там пластмассовая втулка, то есть ее смазываем, там выходит смазка, то есть, она ничем не защищена, чтобы смазка не выходила. В общем, вот здесь всегда смазываю раз в год. И обязательно нужно вот здесь вот смазывать. Один раз я вот сюда не залез, не смазал, думаю, да что такое, опять вроде все смазал, а это самое, плохо работает сцепление, скрипит, кряхтит, плохо выжимается. А сюда раз снял, вот здесь тоже там шплинт стоит и палец. И в общем там вообще было сухо все. И как бы вот здесь вот плохо работало. Смазал и вообще мягенько-мягенько все стало работать. Ну в общем сейчас вот здесь на 14 ключ берем, откручиваем эту гайку, все вынимаем. И здесь мы шплинт вытаскиваем, все вытаскиваем, разбираем, все смазываем и на место ставим. Значит, на этой втулке вот имеется вот такая вот выемка, бабушечка. А вот здесь вот имеется выемка. В общем, ставится эта втулка только в одном положении. То есть вот бабушка и вот сюда вот у нас. Так, давайте, наверное, вот сразу видно, что вот в этом месте у нас блестит. То есть упор сюда идет, у нас смазка здесь заканчивается. И при нагреве все это дело начинает скрипеть, подклинивать. В общем, сцепление не очень хорошо работает и вообще неважно себя чувствует и ведет себя она, короче, плохо очень. Значит, достал вот этот палец тоже с этого самого цилиндра, который у нас идет уже. Вот, тоже тут блестит у нас все. Смазка закончилась в этом месте. И это все тоже здесь у нас подклинивает. Также там внутри вот. То есть смазка заканчивается и все начинает неважно работать сцепление.
вот работа у нас и сделана. Все смазали. Теперь можно спокойно год ездить с мягенькой педалью сцепления. Ну на этом все, друзья. Давайте, удачи. Всем пока.